Кстати, про бодибилдинг. Я смотрел фильм Арнольд Шварценеггер. Я почему-то раньше не задумался, но меня так шокировало. Человек за одну жизнь прожил три жизни. Космос, да. Я просто... Он стал супер бодибилдером. Причем он там всех побил 10 лет, никто да, да, рядом да, да, да. не стоял. Короче, Мистер красавчик. Олимпия, там, Арнольд... Потом стал актером. И таким актером что тоже мама дорогая. То есть Терминатор 2, один только чего стоит, и все остальные фильмы. Ну, я, допустим, не знаю ни одного бодибилдера, который смог бы не то, что там супер, а просто актером быть, да, там, ну, есть какой-то там Невский, но сложно его назвать актером. Ну, да, да, там, там и, это другая категория чуть-чуть. Ну хорошо, он был актером там Магатэ, он пошел еще потом в политику. И ты куда он стал губернатором крупнейшего штата в США, там чей бюджет больше, чем всей Украины. Это очень крупный штат, там, по-моему, миллионов 50 живет и очень богатый там, ну и так далее. И, тому и он смог за одну жизнь, смотри, стать бодибилдером лучшим в мире, стать актером одним из лучших в мире и стать политиком не последним, стать губернатором штата Калифорния. Да, таких Красавчик. людей на самом деле единицы.